Всем добрый вечер, не думал записать влог, но неординарное событие произошло, сборная будущего У нас никогда такой сборной не было, я согласен, никогда, такой гоньбы не было Всегда были нормальные сборные, да, бывало проигрывали, например, хорватам стыковые, но хорваты потом в призах были на мире Либо проигрывали франции стыковые или германия, а они потом выходили в финал, либо брали мир и европу да, вот такие у нас были сборные. Этого же этого Шевченко, Реброва, Лужного, там и других, э, ну, Мизина. Ну, их много. Шалковский, Головко, Ващук. Но такой уникальной сборной никогда не было. У нас раньше, кстати, игроки не были, у которых бабочки на шее набитые, хвостики с резинками малиновыми. Представьте, малиновые зеленые резинки одевают на, ну, на голову, заправляют косички. Я что-то читаю про Мудрика, живет встречается с Виолетой этой Грачевой знаменитой эскортницей города Москвы, да. Он вот это что он записывает ролик сначала, что бомбят Харьковщину, ракеты летят и при, при, принимают у себя на вертолете над Вондоном летают с этой, ну такие сиськи у нее такая жопа у вот этой Виолеты Грачевой лайкает ее постоянно в инстаграме. Ну просто молодец. Ты же не можешь с нормальной женщиной, девочкой, украинской, зачекиниться или другой какой угодно, только не с Москвы. Не с эскортницей Грачевой. А, я, у меня была надежда, что я не увижу это позорище. что пришла смс, что в 4 часа отключат электричество. Но ну, я не знаю, наверное, наш ДТЭК или ясно, смелость или э, над нами, и включили этот позор, эту ганьбу. В течение матча судаков дорожал по минутно, по секунду. Как говорит вот этот Сырна, игрок он был хороший, но как директор генеральный просто было Он решил, что судаков вообще стоит все деньги мира. Вот мудрика они продали дешево за 100 миллионов, а судаков стоит 200. И вот это, что я смотрел, этот матч, он дорожал, дорожал, дорожал. Вот это Печичи, ну, мы вообще мы должны понимать, что Шевченко... И ребро подарили сегодня России национальный праздник. День ганьбы. Они же, они ж, я не знаю, они будут смаковать это просто со струсов выпадать. Ну, сделали революцию Федерации футбола, привели вот этого ЭБМ и его друга Станиславовича, которого результатов как таковых нет. Ну, Динамо Киев, с которым он взял тогда чемпионство, их же сур, его сурки свои убрали, потому что игра невыразительная. Ну, там просто Надра тогда еще с этим что сидит на Нафта... Укр... авто... он же тогда выделил кучу денег, состав был большой просто. Там, ну, хочешь не хочешь, а оно будешь выигрывать, потому что всякие э, дорогие футболисты бегают. Со сборной Голландии, например. Ну, вот и что мы увидели? Вот это печичи, чмечичи, хвостики. Хорошо, что вот этот еще с выбритой головой не вышел, этот, как его. Э, что за футболки всех хватает. Играет там в Либерице или где он там. Где-то в Словакии. А, не, в Ласке. В... Ж... Наши вот эти все цыганики, шмыганики, они все говорили, что Румыния это представьте, это игроки, которые играют в серии Б в Италии. Только вот этот чудак из серии Б, лидер Пармы, забил 11 мячей и вывел Парму в серию А. Вот этот ман Румын. Вот этот, что забил нам 3 мяча, играющий сейчас в Саудовской Аравии или он там, он чемпион Чехии, он чемпион Румынии. И он чемпион Бельгии. И продан был в Андерлех за 8 миллионов евро. Еще фиг знает когда. То есть это приличного уровня игроки. Мы много раз усовывали, что у опорник у них там, или центрбек в Тоттенхэм был продан за большие деньги, но очень мало играет. Да они им очень мало играют, а вратарь это запасной вратарь э, Яна Облака с Атлетиком Мадрид. То, в общем все запасные, все никакие. А у нас вот эта самая бриллиантовая была сборная. И Печичи, и Чмичичи, и Мудрюк с такой бабочкой, и вот это как его. А ну, ну них всех. и Судаков мультимиллионы стоит. и Витя Цыганков там на флангах, просто молодец. А, а, вот это Сурки сказал за Шапаренко, что такого как Шапаренко вообще планета Земля не знала. А Судаков дорого стоит, а Шапаренко еще в 4 раза лучше. Ну и, и это как его, конфета, на блюдечке, это наш Унин. Зачем вы не пустили? Вот хочу спросить у этого Станиславовича, твою мать. Э, нормально стоял в воротах этот наш э, с э, Бенфики, пацан. Ну, ну классно стоял. Уверенно все. Не, поставил этого Унина. Видно, видно, что он на нервах. Он и неуверенно играл и зарял вот эти полуфиналы, четвертьфиналы. Во-первых, ему там и отрядили мячей 11. Ну и еще ж давайте брать, ну, что там Нача всякие играют, которые, ну это, это Реал Мадрид, защита, опорная зона, Камовинги, у нас тут нет Камовинг, у нас нет вот этих кроссов, а когда нет вот этих Камовинг и кроссов, то видите, ну вот Унин первый мяч привез, а мы этого центрбека говорят, что он на него отыграл, так зачем ты играешь, зачем ты набрасываешь на полузащитника Румына? Ты набрасываешь, и тебе свояка дают обратно. Первый мяч привез. Второй мяч, я уже не помню какой, когда у него под рукой пролетел. Второй мяч он привез. Это его мяч. Видишь, не видишь, это твой мяч. Селись по траве, вы выбивай его. Все, это твоя тройка. Ну, третий мяч уже не виноват. Я один раз потянул. Я вообще не знаю, я так чуть нервничаю. Я не могу понять, были у нас какие-то моменты. Я вот в конце запомнил. Мудрик прошел по флангу, и вот эта бабочка голубая, блю паплион ударил куда-то там по воробьям и все были ли у них моменты или нет я вообще забыл что есть печича одна надежда была выпустили этого ярмоленка который даже в чемпионате украины уже не может бегать по полю он не может ходить по полю зачем вы из -за этих пенсов навезли этого сидоренко этого ярмоленко ну за какие заслуги возьмите саба саба этот э, гордон берет интервью ну он еще по э, по киеву ходит он хороший опорник был в 1964 году, по-моему, если мне не изменяет память, сборная Союза проиграла испанцам в финале, взяли серебро на Кубке Европы, на Чемпионате Европы. Они приехали сюда, ну, в СССР, их объявили врагами народа, потому что они проиграли диктатору Франка испанцам, и команду распустили. Их там писали в газете «Правда», что это подонки и негодяи. Там Ермак Андрей написал, что ничего страшного, будет еще лучше матча. Мы тоже начинали в 2006 слабо. там мы в 2006 проиграли первый матч испанцам. По-моему, испанцам. Я уже так меня чуть суматоха. В Германии. А у нас следующие матчи будут еще сильнее сборные чем Румыния и Бельгия. Бельгия, сколько она там? 600 миллионов евро сейчас стоит. Дебрюйны, Шмюйны, там вот эти все. Лидеры разных чемпионатов. Вот я хочу сегодня цыганников послушать, этих всех КДК, там... Ну, Зайду обязательно на сайт сборная, э, Доба сборная в Ютубе. Они показывают, как им приходят. То, вам тут все нравится в этом, в или где они там живут. У вас хороший отель, вам хор... много икры черной сыпят. А вообще в такое тяжелое время, они каждый мультимиллионеры. Надо было просто сказать, что вы едете на этот чемпионат за свои деньги, не за государственные. Государство вам купило самые лучшие отели, привезли туда теток-поваров, привезли 9 тонн еды, там всяких беконов. Привезут спортивные тренажеры, тренируйтесь и играйте. Ну и в итоге, что мы видим? Они сделали национальный э, праздник для Российской Федерации. Э, вот, э, я не помню, по-моему, это Лобановский. Я выставлю эту фотку. Помню, они там что-то просовывались, или Суркис их заставил. Побрил все динамоки, вот эта знаменитая, легендарная, которая выходила полуфинал Лиги чемпионов на августа. Там вот этот э, Димитрат заиграл, Геоанне, э, Шавковский Саша, тренер, главный тренер. Их всех на побрили, всех на побрили. Да, они играли в чемпионате Украины здесь. Но эти сборные, которые играли тогда, Леоненко, вот эти Шкопенко, Скаченко, Калитвинцев, они все были намного круче, чем вот эти мудачо. Вот это мудачо АПЛ, АПЛ. Ну, а так, в принципе, все, добавить нечего. Ну, просто ганьба. Сейчас пойду выпью валерьянки, потому что ну, надо как-то... Уже, уже не молодой мальчик, уже старый дед. Я помню этих всех румынов, они его бана трахали. Я ж помню эту сборную на 86 год, в Абановске с Бесковым сидят и с грузином на лавке. Это мы играли чемпионат мира, где мы играли, в... по-моему, в Италии. И это тоже там, или, по-моему, это тоже. И пенальти забил, и еще забил. 2-0 мы проиграли. Мы им всегда проигрывали спокойно. Суперкубок Европы мы тоже от них получили. Но у нас такая была эйфория, что это какая-то сборная. Они, они, смотрите, что они забивают. Они девятки снимают, все забивают, все хорошо. Ну, а так, в принципе, все, добавить нечего, но... <просту> Просто жалко, что в Ютубе нельзя материться. Вот честно говорю. Да. Но это только начало, ничего страшного. Будет еще матч с Бельгией и со Словакией. А потом лучше, я не знаю, лучше им потом вообще вот эти татуировки свести с шеи этих бабочек, перестать встречаться с эскортницами из Москвы и взяться за ум. И в сборную их больше не приглашать. И Сергея Станиславовича, ну, ну это, ну он не тренер, но ну он не тренер. ты говорят, что это великий тренер, его долго добивали, Саудовская Аравия его приглашать. Да пригласите нормальных тренеров, если у вас еще есть деньги. Если нет денег, то пусть Мирон Маркевич тренирует. Хуже не будет. Ну все, подстригаться им надо. Надо все невидимки вынимать с головы, убирать резинки и посмотреть, как ходил Бортес, как ходил э, Рибери, как ходил этот э, Зидан. Они все лысые, нормальные мужики, бойцы. А эти какие-то бабье, понимаете?